Зал сиял так, будто был создан не для людей, а для демонстрации их статуса. Высокие потолки отражали свет хрустальных люстр, мраморный пол тихо отдавал эхом шаги гостей, а стены украшали картины, стоимость которых превышала бюджеты небольших городов. Здесь собрались те, кто привык говорить громко и уверенно, потому что за каждым словом стояли деньги, связи и власть. Официанты скользили между столиками бесшумно, словно тени, поднося шампанское и редкие закуски. Смех был сдержанным, улыбки выверенными, разговоры осторожными, потому что в таком месте даже случайная фраза могла стоить слишком дорого. Карим Аль-Халид чувствовал себя хозяином этого вечера, даже если формально им не был. Его знали все: миллионер, инвестор, человек, который делал состояние там, где другие терпели крах. Он привык, что при его появлении люди выпрямлялись, меняли тон, старались быть полезными. Его темный костюм сидел безупречно, а взгляд, холодный и внимательный, выхватывал детали, которые ускользали от остальных. Для него этот прием был не праздником, а ареной, где можно было еще раз напомнить окружающим, кто здесь выше. В стороне, у колонны, стояла Алина. Она не пыталась слиться с толпой, но и не стремилась выделяться. Простое, элегантное платье, аккуратно собранные волосы, спокойная поза. Она держала в руках тонкую папку с документами и наблюдала за залом с профессиональной сосредоточенностью. Для нее это был рабочий вечер, она сопровождала представителей Международного фонда и при необходимости помогала с переводом. Алина привыкла быть незаметной, но не потому, что считала себя ниже других, а потому что знала, ее сила не в показной уверенности. Карим заметил ее почти сразу. Возможно, именно потому, что она не пыталась привлечь внимание. Его губы тронула легкая усмешка. В его представлении такие люди существовали где-то на периферии его мира, полезные, но не равные. Он обменялся еще парой фраз с партнерами, допил напиток и направился к ней, уже заранее чувствуя знакомое удовлетворение. Ему нравилось проверять людей, ставить их в неловкое положение, особенно если они казались слишком спокойными. Он остановился на расстоянии шага, чуть наклонив голову, будто оказывая честь. Несколько человек рядом притихли, уловив в воздухе напряжение. Карим заговорил на арабском, медленно, отчетливо, используя редкие обороты и сложные конструкции. Его вопрос был выстроен так, чтобы звучать вежливо, но при этом ясно давал понять, он сомневается, что она способна его понять, а уж тем более ответить. В подтексте скользило превосходство, почти насмешка, замаскированная под интеллектуальный интерес. На мгновение в зале повисла тишина. Алина не вздрогнула и не отвела взгляд. Она слушала внимательно, будто перед ней стоял не человек, пытающийся унизить, а просто собеседник. Внутри она отметила точность формулировок, редкость использованных слов, но вместе с тем пустоту за ними. Она знала этот язык не по учебникам и не ради впечатления. Он был частью ее жизни, ее истории, ее долгих лет учебы и практики. Она не спешила отвечать. Сделала короткий вдох, словно давая себе и ему время. В этот момент Карим уже был уверен, что выиграл, пауза казалась ему признаком растерянности. Но Алина подняла глаза, и в них не было ни страха, ни смущения, только ясность и спокойствие. Она ответила на том же арабском, с такой же сложностью и точностью, но без тени показной демонстрации. Ее речь текла ровно, уверенно, будто этот язык был для нее родным. Ее ответ не просто закрывал вопрос, он расширил его, показывал более глубокий смысл, аккуратно и почти незаметно разворачивая ситуацию. В голосе звучала мягкость, но каждое слово было на своем месте. Те, кто понимал язык, начали переглядываться. Взгляд Карима дрогнул. Он ожидал неловкого молчания или простого, неуверенного ответа, но никак не этого, спокойного, умного, безупречно точного. В этот момент он впервые за вечер почувствовал, как почва под ногами становится менее устойчивой. Вокруг них воздух словно стал плотнее, насыщеннее, как перед грозой. Те, кто еще минуту назад лениво переговаривался и улыбался, теперь невольно прислушивались, делая вид, что обсуждают искусство или инвестиции. Звук бокалов стих, шаги официантов замедлились. Для зала, привыкшего к демонстрации силы и превосходства, происходящее стало неожиданным спектаклем, тихим, но напряженным.
Карим стоял напротив Алины и пытался сохранить выражение лица, к которому привык за годы переговоров, давления и побед. Но в его глазах мелькнуло раздражение, быстро сменившееся недоверием. Он усмехнулся, словно желая вернуть себе контроль, и задал второй вопрос, еще более сложный, насыщенный культурными аллюзиями и философскими оборотами. В этот раз он говорил чуть быстрее, будто хотел сбить ее с ритма, поймать на неточности, вынудить ошибиться. Его голос был спокойным, но внутри уже поднималась волна уязвленного самолюбия. Для Карима язык всегда был инструментом власти, способом показать, кто в комнате самый умный и самый сильный. И он не собирался так легко отдавать это преимущество. Алина слушала внимательно, слегка наклонив голову. Она уловила не только смысл слов, но и то, что скрывалось за ними. Желание доминировать, страх потерять лицо, раздражение от неожиданного сопротивления. Когда Карим закончил, она на секунду опустила взгляд, словно обдумывая ответ. Кто-то в толпе уже решил, что сейчас она оступится. Но ее пауза была не слабостью, она была выбором. Алина подбирала слова так же тщательно, как музыкант подбирает ноты перед сложной партией. Ее ответ начался спокойно, почти мягко. Она использовала тот же высокий литературный арабский, но добавила в речь тонкие оттенки классической философии и истории. Она не спорила напрямую и не пыталась поставить Карима на место. Вместо этого она показала более широкий контекст, в котором его вопрос выглядел лишь фрагментом, частью гораздо более глубокой мысли. В какой-то момент она сослалась на древнего мыслителя, чье имя Карим, конечно, знал, но в таком контексте услышал впервые. Это было похоже на тихий урок, данный без тени превосходства. Лица вокруг менялись все заметнее. Те, кто понимал язык, уже не скрывали интереса. Один пожилой мужчина с серебряными висками медленно кивнул, другая гостья едва заметно улыбнулась. Даже те, кто не понимал ни слова, чувствовали смещение сил по тону, по ритму, потому, как Карим все чаще сжимал бокал в руке. Он пытался вставить реплику, но Алина завершила мысль плавно и уверенно, оставив после себя ощущение законченности, словно поставила точку в сложном предложении. Карим молчал дольше, чем позволял себе обычно. Внутри него шел быстрый, неприятный процесс переоценки. Он осознавал, что если продолжит в том же духе, рискует выглядеть не просто высокомерным, а глупым. Его взгляд скользнул по лицам окружающих, и он впервые увидел в них непривычное восхищение, а ожидание. Они ждали, как он выйдет из этой ситуации. Впервые за долгое время он оказался не в позиции судьи, а в позиции того, кого оценивают. Он попытался улыбнуться, но улыбка вышла натянутой. Карим задал еще один, последний вопрос, уже короче, резче, словно делая финальный выпад. В нем не было прежней изящной игры, только желание вернуть контроль. Алина ответила сразу, без паузы. Коротко, точно, с ясной логикой и легкой, почти незаметной иронией, которая не унижала, но ясно показывала несоразмерность его попытки. В этот момент даже самые равнодушные гости почувствовали, что баланс окончательно сместился. Карим опустил взгляд на свой бокал, будто проверяя, не осталось ли там чего-то, что могло бы его спасти. Но спасти было уже нечего. Он понял, его сила, деньги, статус, страх здесь не работают. Перед ним стоял человек, для которого знания и достоинство были не инструментом нападения, а естественным состоянием. И это делало его собственное превосходство неожиданно хрупким. Тишина, возникшая после ее последнего ответа, была не неловкой, она была весомой. Такой тишиной обычно заканчиваются споры, в которых все уже сказано, и дальнейшие слова лишь разрушили бы ясность момента. Музыка в зале продолжала звучать, но теперь она казалась далекой, словно из другого мира. Карим все еще держал бокал, но рука его заметно ослабла, пальцы скользнули по стеклу, и он поставил его на ближайший столик, будто опасаясь, что тот может выдать его дрожь. Он посмотрел на Алину иначе, чем раньше. Не как на случайную гостью, не как на объект для демонстрации своего превосходства, а как на равного, возможно, даже как на человека, стоящего выше в том, что нельзя купить. Внутри него поднималось непривычное чувство. Это была не злость и не стыд в чистом виде, а скорее осознание собственной уязвимости. Он вдруг понял,
что все эти годы говорил на языках не для того, чтобы понимать, а для того, чтобы доминировать. И сейчас этот прием обернулся против него. Взгляды гостей скользили между ними. Кто-то делал вид, что снова погрузился в разговор, но напряжение не рассеивалось. Пожилой мужчина, тот самый, что раньше кивал, шагнул ближе и произнес короткую фразу на арабском, обращенную к Алине. В его голосе звучало искреннее уважение. Она ответила ему так же просто и тепло, и этот короткий обмен стал для Карима окончательным подтверждением: дело было не в случайности и не в удаче. Она действительно знала больше и глубже. Карим прочистил горло, собираясь что-то сказать. Обычно слова подчинялись ему легко, но сейчас они не складывались. Все, что приходило в голову, звучало либо как оправдание, либо как слабая попытка вернуть утраченное превосходство. Он понял, что любой следующий шаг может лишь усугубить ситуацию. И тогда, к собственному удивлению, он сделал то, чего от него никто не ожидал. Он медленно наклонил голову, жест едва заметный, но в этом контексте почти громкий. «Вы правы», — произнес он на арабском, тихо, без пафоса. Эти два слова дались ему тяжелее, чем многомиллионные сделки. В зале кто-то задержал дыхание. Признание, даже такое краткое, разрушало привычный образ Карима Аль-Халида. Он не добавил ничего больше, потому что понял, любые объяснения будут лишними. Алина ответила легким кивком. В ее лице не было ни торжества, ни скрытого укора. Она не пыталась закрепить победу и не искала аплодисментов. Для нее этот диалог уже завершился. Она сделала шаг в сторону, позволяя разговору естественно закончиться, и вернулась к людям, ради которых пришла. Ее движения были спокойными, уверенными, словно ничего необычного не произошло. Именно это и производило самое сильное впечатление. Разговоры в зале постепенно возобновились, но их тон не изменился. В них появилось больше осторожности и меньше показного превосходства. Несколько гостей подошли к Алине позже, уже без свидетелей, задавали вопросы, благодарили за беседу. Она отвечала вежливо, без лишних слов, оставаясь собой. Карим наблюдал за этим со стороны, ощущая странное смешение эмоций. Он не чувствовал унижения в привычном смысле, скорее, он чувствовал, что стал свидетелем собственного ограничения. В этот вечер он ушел раньше обычного. Машина везла его по ночному городу, огни отражались в стекле, и он впервые за долгое время не смотрел в телефон. В голове снова и снова звучали ее слова, не как упрек, а как напоминание. Он понял, что вопрос, заданный ради унижения, всегда возвращается к тому, кто его задал. И что истинное достоинство проявляется не в том, чтобы поставить другого ниже, а в том, чтобы не опускаться самому. Алина же, покидая зал позже, остановилась на мгновение у выхода. Она глубоко вдохнула, словно сбрасывая с плеч невидимый груз, и улыбнулась едва заметно. Не потому, что победила, а потому, что осталась верна себе. Для нее этот вечер был не триумфом и не испытанием, а всего лишь еще одним напоминанием. Знание, соединенное с достоинством, способно оставить без слов даже тех, кто привык говорить громче всех.